В 2011 году наша телекомпания вместе с редактором газеты «Вексель» Сергеем Юрьевичем Тихоплавом выступала в защиту Дмитрия Валерьевича Любивого, предполагая его невиновность в деле о взяточничестве. Но прошло три года, а судебный процесс продолжается. Интересно, кто же руководит нашим городом и партией регионов? Честные люди или взяточники? Если человек невиновен, то, соответственно, должно быть решение суда о невиновности обвиняемого. Для выяснения этого вопроса наша съемочная группа отправилась в Суворовский суд города Одессы, где 12 мая состоялось очередное слушание по уголовному делу в обвинении в совершении преступления, предусмотренное статьей 368 части 2 Уголовного кодекса Украины по получению неправомерной выгоды. К зданию суда пришли неравнодушные и майдановцы, и антимайдановцы, все те, кто хочет жить в правовом государстве, кто понимает, что только один закон для всех ⁇ путь к нашему будущему. Общественность просто представляем, тут у нас представители Майдана, антимайдана, просто как бы узнали о суде сегодняшнем, ну и так решили просто подойти, потому что этот человек он с 2011 года у нас, ну как бы под судом, то есть и непонятно то ли его судят, то ли отпускают, ну то есть до сих пор он возглавляет партию региона в городе Южном и как бы не сняли из должности его, то есть ну, не знаю как. То есть просим просто судью, чтобы он вынес уже какое-то решение. Суд в очередной раз перенес заседание на 19 мая в связи с неявкой прокурора. Он счел необходимым уведомить прокуратуру области о недопустимости подобных действий со стороны Суворовской прокуратуры города Одессы. Направить в прокуратуру области письменное уведомление. В самом деле нельзя же тянуть бесконечно. Мы хотим верить в невиновность секретаря совета и то, что возглавляемая им партия регионов хоть чего-то достоит в нашем городе, учитывая, что у нее есть свой электорат. Мы будем следить за судебным процессом, как и тогда, когда защищали Дмитрия Валерьевича Любивого. Мы хотим донести до наших зрителей и его точку зрения. Сегодня Дмитрий Валерьевич, к огромному сожалению, отказался от комментариев. Но мы надеемся, что он все-таки обратится к своим избирателям. Как Я... вы прокомментируете то, что... Орут. Орут на Ранее в своих репортажах мы рассказывали, что ряды партии регионов покинули те, кого знают и уважают южницы. Это Александр Пресман, Николай Тендюк, Николай Скорик которого мы видели много раз на экранах наших телевизоров. И все те, у кого осталась хоть какая-то совесть, доля ответственности за обещания данные избирателям. Что ж, видимо, не о членах партии регионов в нашем городе идет речь. Или, как гласит народная пословица, ⁇ жили, жили, а стыда не нажили ⁇